сразу, да? Да. Здрасте, проходите. В Киевке я работала 9 лет в банке, проработала, а потом на госпредприятии бухгалтером работала. И у меня высшее образование бухгалтер. Выезжали мы машина, нам еще повезло, еще, получается, пропуски не уводили. И 7 декабря нам удачно мы выехали. Ну, естественно, из-за того, что война. Нашли квартиру здесь. Сразу меня спросили, кем я хочу здесь работать. Я сказала, что я буду. Ну, так как я дома шила, независимо от того, что я работала, я дома все равно ремонтировала одежду и шила. И, естественно, этот профиль выбрала все-таки здесь. Я не только шила, и вышиваю, в принципе. Мне больше всего это нравится. Мне вообще нравится что-то творить. Поначалу потихоньку шила, так Потом через центр занятости стала, там грант один выиграла на развитие, начала потихоньку-потихоньку, открывать частное предпринимательство на пошив одежды, ну, ремонт одежды. На данный момент это очень, будем так сказать, прибыльное дело. Люди, не каждый может пойти на рынок, в магазин какой-то, бутик, что-то хорошую вещь купить, ему проще что-то переделать. В свое время он купил шубу, там, пальто, и ему сейчас на данный момент можно переделать на современное, это будет им экономнее. И это многие так делают сейчас. Даже и вот, например, вот шубы норковые, которые мне принесли, им уже по 15 лет. Люди сейчас не в состоянии просто ее купить. Они сделают, сейчас они принесли, ремонт подделают и будут еще носить лет 5. Так что, и тогда таки прибыльное дело, и можно зарабатывать на этом деньги, кто умеет. А с чего вы починали? Там у вас была там своя швейная? У меня была швейная моя одна машинка, Эверлок был, я приезжала сюда с этим. А потом выиграла вот в Грине технику еще, помимо этого. Ну, на этом останавливаться не собираюсь. Я еще <laughs> планирую в дальнейшем и вышивальную машину, чтобы более это было. Дальше развиваться, развиваться. Планируем дальше, как открыть ателье, взять рабочих людей. И тоже из той серии, чтобы именно переселенец была помощь какая-то, чтобы людям было работать, а там Время покажет, сейчас что-то загадывать бесполезно, вернемся, не вернемся, пока мы спланируем здесь оставаться. Но все равно, даже если ателье откроется, оно будет здесь существовать, поедем вместе на родину и там откроем, будут как филиалы какие-то, будем так стремиться. В первое время мы шили масхалаты, не только я, и местные жители помогали в этом, потом медицинскую сумку тоже просили, недавно вот шила солдатам флаги туда на передовую передавали. Наши парни, которые отстаивают Донбасс и хотят защитить, чтобы все вернулись мы домой, и как не помочь мальчикам, которые там борются с этим, защищают нашу страну, освобождают Донбасс. И я не знаю, так равнодушным нельзя быть. Я так думаю, если каждый из нас будет помогать, все-таки будет хорошо.